Всем добрый день! Меня зовут Елена Шевильна, я руководитель издательского бутика «Книжные сети», и сегодня мы продолжаем нашу рубрику «Чтение со смыслами». Одна из моих самых любимых книг, которые мы опубликовали в России. Книга Фрабата Франца Бардона. Франц Бардон — это всемирно известный чешский герметист и философ, и также он известный оккультист. Удивительный человек, удивительная личность, которая до сих пор находится, мне кажется, вообще в этой вселенной, потому что такие люди не исчезают, они просто перевоплощаются, и, кроме того, память, конечно, об этом человеке живет в сердцах его учеников, его близких, родных. Книга Фрабата — это удивительная книга, я прочитала эту книгу на одном дыхании, и вот очень хочется сегодня зачитать из нее несколько глав. Начать мне хочется с самой первой главы, потому что она достаточно интересна. Во время антракта в переполненном лекционном зале Дрезденского дома земельных сословий не смолкали разговоры. Обсуждали лектора парапсихолога мастера Фрабата. Первая часть лекции произвела огромное впечатление на слушателей, ведь до сегодняшнего вечера никто еще не видел экспериментов, выходящих за рамки человеческих возможностей. Среди зрителей были представители всех слоев общества. Пронзительный звонок призвал публику занять свои места. После второго звонка зал стих, погас свет, занавес медленно поднялся. Сцена не производила впечатления волшебной, как это бывает на подобных лекциях. Хрустальная люстра ярко освещала стоящий посреди сцены покрытый парчевой скатертью стол. Стул рядом с ним и еще несколько стульев, расположенных полукругом в некотором отдалении. На столе не было никаких инструментов, ни специального оборудования, ни волшебных палочек, только стакан с водой. Любопытство публики возросло. Пружинистым шагом мастер Фрабата прошел к центру сцены и слегка поклонился. В нем не было ничего мистического и ничего выдающегося. Мощная фигура, темно-каштановые волосы, элегантный смокинг не слишком выделяли его среди других мужчин. И только в темно-карих глазах мастера таилось что-то загадочное, что-то непредсказуемое и неизведанное. Взгляд его, выражающий одновременно доброту и строгость, любовь и милосердие, обращен был, казалось, к каждому зрителю. Фрабата поднял обе руки, призывая зал к спокойствию, и когда буря аплодисментов стихла, продолжил свою лекцию. Дамы и господа, в первой части своей лекции я объяснял вам сущность внушения и самовнушения в теории и на практике. Своими экспериментами я доказал, что внушение можно выполнять на любом расстоянии. Я говорил, что суть внушения заключается во влиянии на подсознание. Для лучшего понимания давайте сейчас это еще раз повторим. Как вы уже знаете, нормальное сознание является свойством души и в физическом теле находится под управлением коры головного мозга. Точно так же и подсознание, являющееся противоположным полюсом сознания, есть свойство души, однако в физическом теле находится в управлении мозжечка. Давайте теперь обратим внимание на изучение психологической функции мозжечка, то есть подсознание, с точки зрения его практического использования. Для каждого человека, который осознает свои 5 чувств, сфера сознания активна, и это означает, что он может постоянно использовать функции сознания. Но во Вселенной, а значит и в человеке, каждая сила имеет свою противоположность. Следовательно, все, что мы в нормальном сознании понимаем под мышлением, чувством, желанием, памятью и разумом, отражается в подсознании и имеет противоположный эффект. Основываясь на этих знаниях, мы можем рассматривать подсознание как противоположность сознанию. Движущая сила или импульс ко всему, чего мы не желаем, например, к нашим страстям, ошибкам и слабостям, исходит из этой сферы, то есть из подсознания. Следовательно, вы должны научиться тому, чтобы эта часть вашего «я» не только не вредила, но и, напротив, помогала вам. Подсознанию для реализации на материальном плане требуется время и пространство, и это два основных свойства, которыми должна обладать каждая вещь для того, чтобы она могла быть перенесена из мира фантазии в реальность. Следовательно, если лишить подсознания и времени, и пространства, противоположная полярность перестанет влиять на вас, оставив вашему сознанию возможность способствовать реализации ваших желаний. Отключение подсознания как раз и есть ключ к практическому применению внушения и самовнушения. Формулы, которые вы выбираете для самовнушения, должны иметь безусловное настоящее время и повелительное наклонение. Например, если вы хотите вызвать в себе состояние покоя, формула самовнушения будет выглядеть так: «Я спокоен». Во сне деятельность сознания прекращается и начинает доминировать подсознание. Поэтому для получения суггестивной формулы лучше всего подходит время, когда вы засыпаете, непосредственно перед сном или сразу после пробуждения,
когда вы все еще находитесь в полусне. Это не означает, что другое время не подходит для внушения или самовнушения. Просто именно эти два временных интервала являются оптимальными. Подсознание во сне продолжает работать с теми мыслями и чувствами, с которыми вы засыпаете. Поэтому никогда не засыпайте с тревожными мыслями, в печали и депрессии. Остается отметить, какие пожелания можно исполнить с помощью самовнушения. Здесь действует общее правило. Может быть исполнено любое желание, касающееся духа, души и тела, улучшение нрава, обретение здоровья, развитие различных способностей и так далее. С другой стороны, невозможно добиться самовнушением исполнения желаний, не имеющих ничего общего с личностью, например, выигрыш и тому подобное. Переходите к выбору следующего желания только после того, как будете полностью удовлетворены достигнутым успехом в исполнении желания предыдущего. Терпение и настойчивость всегда приводят к желаемым результатам. Теперь перейдем к другой, более важной теме. Поговорим о магнетизме, или так называемой анималистической энергии человека. Чтобы вам исчерпывающе объяснить суть магнетизма, мне пришлось бы выйти за рамки установленной программы и прочитать еще несколько лекций. Но для начала необходимо осознать, все в этом мире излучает и поглощает лучи. Ни одна вещь не излучает и не поглощает лучи одинаково. Это зависит от чувствительности рассматриваемого объекта. Действие всех магических инструментов и талисманов опирается на эти законы. Однако это есть особая область, которой я не собираюсь здесь касаться. Я хочу ясно и кратко объяснить вам суть магнетизма и доказать ее практическими экспериментами. Коротко говоря, магнетизм – наиболее совершенное излучение человека. Это жизненная сила и живая материя, в которых движутся все лучи. Это связь между нашим и потусторонними мирами, а также связь между людьми. Сила и частота излучения человека зависят от его здоровья, его воли, характера и умственной зрелости. Чем тоньше, глубже и честнее мысли человека, его жизни и поступки, тем чище, тоньше и проницательнее его лучи. О магнетизме можно было бы написать не одну книгу, но сегодня вам придется довольствоваться этим кратким объяснением. Сейчас я готов привести некоторые практические подтверждения своей теории. Попрошу подняться на сцену 3 добровольцев из зала. Фрабатто, улыбаясь, прошелся по сцене, ожидая, кто же отважится принять участие в эксперименте. В поведении его отсутствовали обычные для оккультиста действия. Зал перешептывался и шумел, однако выйти на сцену никто не решался. «Не волнуйтесь, с вами ничего не случится. Я люблю повеселиться и развлечься, и порой мне просто нужна компания на сцене». И Фрабатто сделал приглашающий жест правой рукой. Принимая этот вызов, в первом ряду нерешительно поднялась миловидная блондинка и робко прошла по ступенькам на сцену. «Смотрите-ка, женщин принято считать слабым полом, но эта милая барышня только что убедила нас в обратном», – пошутил Фрабатто. По залу пронесся смех. Сразу несколько человек вскочили и бросились к сцене. Фрабатто галантно помог подняться по ступенькам пожилой даме, пропустил на сцену молодого человека и жестом остановил остальных. «Достаточно. Потому что если все вы выйдете сюда на сцену, мне придется спуститься в зал». Остроумная реплика рассмешила публику, атмосфера в зале разрядилась. «А теперь я попрошу каждого из вас одолжить мне какой-нибудь предмет», — обратился Фрабатто к поднявшимся на сцену. «Положите его на стол и на время покиньте зал». Блондинка первой сняла с руки серебряные часики и положила их на стол. Следом за ней молодой человек выложил на стол бумажник. Всем своим видом юноша показывал, что с нетерпением ждет какого-нибудь розыгрыша и ни за что на свете не намерен его пропустить. Пожилой даме мастер вежливо предложил предоставить для эксперимента ее роскошное ожерелье. Дама была польщена, расстегнула замочек и положила ожерелье на стол. Для начала я проведу небольшой психотронный эксперимент, который до некоторой степени включает в себя магнетизм. Дело в том, что люди, которые контактировали с данными предметами, оставили на них небольшое количество своего животного магнетизма, благодаря чему обученный ясновидец может узнать историю предметов и кто с этими предметами соприкасался. И не имеет значения, происходило ли это недавно или в далеком прошлом. «Вижу ваши сомнения», — обратился Фрабатто к скептически улыбающейся блондинке, «и дабы их развеять, предоставлю прямо сейчас некоторые доказательства». Он подошел к столу, взял в руки часики и глубоко сконцентрировался. Публика, затаив дыхание, напряженно ожидала, а что же будет дальше. Фрабатто держал часы в руке, но смотрел поверх голов зрителей, словно пытаясь что-то разглядеть. Внезапно он встрепенулся и повернулся к блондинке.
А вы и в самом деле смелая. Если бы я отправился на лекцию по ясновидению, то уж точно бы не взял с собой чужую вещь без разрешения. Вы же берете вещи вашей сестры без ее ведома довольно часто. Я вижу, что ваша сестра получила эти часы в подарок от тети, погибшей недавно в аварии. Сестра очень дорожит этим подарком, хотя часы и не носит. С вашей стороны нехорошо носить их, больше так не делайте. По лицу девушки было видно, что Фрабатто попал в точку. Покраснев, она смущенно опустила глаза. Фрабатто положил часики обратно на стол. В этот момент молодой человек попытался забрать со стола свой бумажник, что вызвало в зале смех. Похоже, юноша, у вас совесть нечиста, если вы так торопитесь бумажник спрятать. Сейчас посмотрим, что за этим кроется. Мастер повертел бумажник в руках. Так. Вижу фотографию красивой девушки, которой вы обещали золотые горы и луну с неба, чем покорили ее сердце. Девушка из очень уважаемой семьи и воспитана в строгости. Вы воспользовались ее доверчивостью и неопытностью. Но рядом с этой фотографией я вижу любовную записку к другой девушке, кокетке и вертихвостке, с которой вы недавно познакомились на вечеринке. Обычно я не вмешиваюсь в чужие амурные дела, но скажу только, что ни одну из этих девушек вы не поведете к алтарю. Юноша побледнел. Не понимаю, как вы это могли узнать? Это же невозможно. От вас ничего нельзя утаить. Не хотел бы я часто иметь с вами дело. Фрабатто вернул бумажник на стол и повернулся к пожилой даме. «Надеюсь, вы позволите мне изложить историю вашего ожерелья». С этими словами мастер взял в руки колье. О, это очень старинное украшение, и ни одному из владельцев оно счастья не принесло. Когда-то ожерелье принадлежало французской аристократке, которая закончила жизнь под ножом гильотины. Вам оно досталось в наследство, и удача отвернулась от вас. Муж ваш погиб на войне, и вам с трудом удается сводить концы с концами на небольшую пенсию. Дважды вы закладывали ожерелье в ломбард, но после оба раза его выкупали. Фрабатто бережно положил ожерелье на место и повернулся к публике. Я попрошу одного господина и одну даму из публики сопроводить наших добровольцев наружу, дабы проконтролировать, что они нас не будут ни видеть, ни слышать. Желание мастера было исполнено, и вскоре трое участников эксперимента в сопровождении двоих наблюдателей покинули зал. Теперь, когда мои подопытные находятся вне поля зрения и слуха, я наполню каждый предмет магнетической силой, определенной мыслью. Результат этой зарядки мы увидим, как только предмет окажется вновь в руках у своего владельца. Кто-нибудь подскажет мне, какого эффекта мы будем ожидать? В среднем ряду поднялся темноволосый господин и попросил слова. Мне кажется, будет забавно, если девушка рассмеется, когда возьмет в руки часы, а вот наш юноша должен пролить слезы раскаяния, когда к нему вернется его бумажник. Великолепная идея, признал Фрабатто. Думаю, вы напрасно сменили работу в цирке на должность клерка. Вы были хорошим клоуном. Темноволосый господин замер с открытым ртом. Зал неистово зааплодировал. Нам осталось определить действия для дамы с ожерельем, продолжил Фрабатто. Раз это украшение приносит владельцу несчастье, прокричала дама из первого ряда, владельцу следовало бы выбросить ожерелье, как ядовитую змею. Молчание зала Фрабатто воспринял как согласие с этим предложением. Уважаемый бывший клоун, не хотите ли поработать сейчас моим ассистентом? Попрошу вас подняться ко мне на сцену. Фрабатто ходил по сцене, время от времени проделывая загадочные пасы правой рукой. Новоиспеченный ассистент непонимающе наблюдал за этими действиями. Мастер остановился у стола, осторожно взял часы в одну руку и провел над ними другой рукой.